спросить, как отличить натуральную икру от имитированной. Э, от имитированной. У Димы, вот я сейчас... Я уже устал, честно сказать, есть. Я уже я не, <с> не знаю, уже съел. Было полное, да, я. я уже полное съел. На здоровье. Дима, расскажи, пожалуйста. Первым признаком отличия это э, наличие на ложке белка. Вот после того, как вы скушали, да, вы просто в холодную воду окунаете ложку, и она станет белой. Этот белок проявится от температуры воды. На имитированной, после имитированной икры на ложке ничего не останется. Я только что обратил внимание, что белый. Да, это натуральная икра. Также вторым признаком это кинуть там горячую воду. Икринки имитированной икры растворятся. А это потеряет немножко цвет, но останется в такой же форме. Всем понятно, поставили лайк, подписались, а кому нужна красная икра и черная икра, все, к Диме, Мить, Дима, Мити. Набирайте в поисковике, вот его фотография, либо, допустим, пишите мне в личку, я вам на номер телефона и буду Дима. Будете пробовать, нравится, покупайте. Кстати, по Украине двигаешь, продаешь, и только по Одессе. Пока по Одессе. Все, ну, в общем, если позвоните, он подумает. Все, все те объемы, которые нужны будут, мы согласуем и выставим очередные какие-то очередность поставок скажем так. Потому что сейчас на рынке хорошего немного. А если оно есть, то ценник очень высокий. Мы все согласуем и поможем. Все, Диме за икрой.